Проедемся по сказочному лесу. Горько снимает, что просто это Карелия, Финляндия, это вообще охренеть, Просто лыжи как это, скорость 25-30. Красотища какая. Ёлки, а? Ну, чудеса просто, чудеса. Просто такая красота. Тут так вообще прикольно по лесу прям кататься. Просто прям по лесу можно кататься. Вообще идеально, идеально. По лесам. Вот прикол, друзья, я вообще просто. А это какая-то здесь пылевка проходила, пылевка. Люди есть такие. Просто, да, такие прикольные места, да? Просто, блядь, ты катаешься, аж душа радуется здесь вообще, блядь. Сказочные леса. А? Конечно, снимите. Вот чудеса. Вот это чудеса, я понимаю. Красотища. Вот тебе чисто Скандинавия, да? Вот Скандинавия, вот куда надо ездить. А не сидеть где-то там, куда задеть. Вот вы находитесь сейчас в Скандинавии. Там люди, это звери дикие тоже бродят за реки. Короче, обалденно. Круто, друзья. Круто. Во. Слушай, во второй круг уже едешь, что ли там? Погода вообще шикарная. Просто обалдеть. Мечта радуется, когда едешь по этому сказочному лесу. Просто романтика, да. Солнце. Красота вообще. Правда, вот без палок я еду, но ничего. Нормально. Товарищ по лыжам тоже впереди. Да, блин, подъедем ближе к Марии. Погода вообще отличная. Даже на солнце вообще обалденно. Просто классно. Лицо загорает. Отдыхает, классно. Смотри, да? Вообще классно. Там где-то это живет, это, блядь. Двухметровый, ёпта, блядь. Ну это там, ёпта, ети, ёпта. Я же там всем говорю, туда не ходи, блядь, там опасно, блядь. Там, блядь. Когда особенно весной приходишь, его там, блядь, растревожишь, он, блядь, это вообще злой вообще. Лучше туда не ходить, блядь. Ну ты сам его видел несколько раз, что рассказываешь. А? Наверное, разве здесь. Просто одел какой-то костюм, как бы, и типа это. Ботинки на полметровом это, по форме, блядь. И все, их, короче, это.
Я здесь, когда, конечно, приезжаю на ночь, я здесь и по этим кубышам ходил. Вода просто чистая, белая. Весной. Хотел рыбу поколоть, короче. Вообще чудесно, блин. Вот это красота, это красота. Камышики, мамышики, блядь. О, такая. Обалдеть. Богатые тайны не видят. Да, вот там вот где-то его на шалаш находит. Этого длинного. Большого. Сейчас поедем на Марью. Посмотрим. Ну, единственное место, где еще вот эти вот я не трону здесь почти. Человек. Там на Амаре Марья. Марья. Пойдем сейчас щуку посмотрим на Марье. Тоже купался, тоже весной. Весной, я уже. Конец осени. Тут вода такая чистая, а летом здесь она вообще такая мутная. А весной, весной, осенью вообще шикарно. Весной. Марья, Марья, помнишь трагедию свою здесь? Трагедию свою, да, да. Упал, блядь. Щука на мере поставили. Я сюда приезжал, блядь. Блядь, вообще. Охуеть. А? Блядь, такая вода чистая. Вот вроде, да, вода чистая, где рыба, да, рыба вообще. Thank you.